Нас оставьте в покое. Нас і нашу Україну оставьте в покое. Забудьте об этом. Це буде для нас замечательный итог. Так, так вам не почулося. Бритка Симоніян вкотре пробила дно, заявивши, що Україна їхня. Тобто росіяни досі живуть у своєму інформаційно кастрованому світі і приписують собі те, що їм ніколи не належало, і ніколи належати не буде. Ось про це і поговоримо. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «Зна напостукали. Та я Інна Набок. І традиційно у новому випуску я зібрала для вас найактуальніші заяви путіністів. Борупера Кремля не втомлюються пробивати дно, а прості росіяни продовжують скиглити та виражати своє невдоволення владою. Невже через повні що швидше, завдяки підтопленням, росіянці прозріли? Давайте розбиратися. Адже останніми днями інтернет заполонили сотні відеозвернень, на яких росіяни скаржаться, що їхня влада їх кинула. І відтак вони залишилися і без всього свого майна, і без даху над головою, і звісно, без компенсації. Давайте власне пригадаємо сьогодні. виходило інтерв'ю по Росії. Мы приглашали журналистов в надежде, что нам наоборот как-то помогут, чтобы нашу ситуацию просветили, дать огласку. Потом, когда вышло интервью, у нас был шок, ложь. Все, что они говорят, это ложь, потому что они говорят даже, что никто не эвакуировался, хотя я лично сутки в школе была, я ночевала в школе. А МЧС ничего не делает, они сидят под пирожки кушают. Вот, а здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают они не работают. Ну, спасибо, Мы, вас услышали, вас ничего не услышали. Отойди в сторону. Отойдите, не перебивай меня. Я вам еще раз говорю. Я еще раз говорю, не доводите до за рот. Навили на милый нахер поднимем всех. Я вам еще раз говорю, не доводите до. Мы выбежали просто, в чем были с документами моих пять детей. У меня четыре дочки и один сыночек. Месяц ему только. Те тоже маленькие. Им десять, семь, шесть три годика. Мы на полу Единственное, вот для ребеночка предоставили кроватку. Вообще желательно бы, чтобы, не знаю, жилье какое-нибудь найти, снять, потому что вот условия здесь как бы с детьми точно не очень хорошие. А теперь найцікавіше, интереснее, потому что все ось это на российском телебаченні, конечно, не показывают. Але там завжди брешут и выправдываются. И это просто дно, але там показывают людей, которые благодарны Путину и за эвакуацию и, звісно, за поддержку. А, давайте зачитаю еще несколько сообщений. А, Орск помогают всей области, а как же затопленный Оренбург? Мы также все живем, где придется без вещей. Но Оренбургу тоже помогают. А, есть какой-то номер телефона. Вот смотрите, все равно вот очень все хорошо выстроено. Все мы видим, да, что и люди благодарны, и люди говорят спасибо, что помогли, спасибо, что эвакуировали. І це все, що треба знати і про російське телебачення, і про пропаганду Кремля. Та це ще квіточки. Бо ось мер російського міста Орськ, яке нагадую, продовжує тонути, а його місцеві мешканці нікому не потрібні і покинуті напризволяще, почуває себе добре. Його родина що зробила? Евакуювалася в Дубай. Мій син закінчив вище учебне заведення з атлічжя. У спеціальності інженер геолог Очіку около 10 лет работал на Сахалине, в тяжелейших условиях. А зараз з сім'єю уехал на роботу, куди його пригласили, в Саудовську Аравію. Але росіяни, якщо ви дивитеся і чуєте, то син мера Орська подумки разом з вами. Повірте, він дуже хвилюється. Йому, до речі, теж не просто жити в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але треба якось виживати. Там статті теж мед, там очень жарко. и очень сложный климат. И он сейчас там работает. Я горжусь тем, что мои дети всего добиваются сами. И я этого, кстати, ни от кого не скрывал. Ось так вот. И більш циничних відеозвернень чиновників що треба пошукати. Бо Мар Орська просто витер ноги об всіх жителів свого міста. Та йому, як і всім російським чиновникам, байдуже. К сожалению, большая вода не обошла стороной и нас, жителей коттеджного поселка СНТ Дубовый Плюс где проживает более тысячи жителей. Это все семьи с несовершеннолетними детьми, многодетные семьи. Семьи десять участники специальной военной операции, инвалиды, пенсионеры. У каждой второй семьи ипотеки, кредиты. Кстати, мощнейшего наводнения наши дома затопило под самую крышу. В один миг мы потеряли все. А помещения населения о приближающейся большой воде необходимости эвакуации были не своевременны. Многие в спешке собирали вещи, документы, оставляя дома один на один со стихией. Наши вещи, техника, мебель, все сейчас находится под водой. Более 10 дней мы летимся у родственников в пунктах временного размещения. Снимаем на последние деньги жилье. Идем в пункты выдачи гуманитарной помощи. Продолжаем платить ипотеки и кредиты. У многих есть второе жилье в собственности. Но как это может отменить наличие этого жилья и полную отмену выплат в случае ЧС? мы законно послушно платим все налоги. Местная власть разводит бюрократию с выплатой материальной помощи. Поселок новый. Многие не успели оформить прописку и, согласно заявлению представителей властей, не считаются пострадавшими. И мы вынуждены доказывать, что нуждаемся в выплатах. Уважаемый Владимир Владимирович, совсем недавно мы отдали свой голос за единую великую страну, за счастливое будущее нашего народа. Этот год – год семьи. Сегодня мы сразу просим вас, как гаранты Конституции, полного возмещения нашего ущерба из-за чрезвычайной ситуации федерального характера. Жители до последнего были в неведении. Протяните руку помощи пострадавшим от наводнения. Не оставляйте нас на дне. Тем часом Симоньян заявила, что Украина належит России. Вернее, она попросила все другие цивилизованные страны дать спокой и им, и их Украине. Вот так это было. Это главное, что волнует лично меня, во всем этом конфликте. Перефразируя Шекспира, у которого, как мы помним, была чума на оба ваши дома, мне хочется сказать выздоровление на оба ваши дома. Будьте все счастливы, богаты, сыты, отстаивайте интересы своих стран. Нас оставьте в покое. Нас и нашу Украину оставьте в покое. Забудьте об этом, и это будет для нас замечательный итог. Маргариточка, а ты то, с какой планеты звалилася? Яка такая ваша Украина? Якщо мова про окуповані території, так це ж тимчасово, бо абсолютно кожен сантиметр української землі буде звільнено від вашої росіянської навали. Та схоже, Симон'ян насправді це розуміє. Бо як ще пояснити те, що вона запропонувала буквально вішати тих, хто проти Путіна на Росії, тобто зрадників Кремля, які не допомагають боротися йому з українцями. Ми повинні стремитися до двом віщам, на мій взгляд, перше. Мы должны стремиться быть такой страной, чтобы когда Николаю I не, не понравилась постановка в Парижском театре о похождениях Екатерины II, у нее похождений-то было не так много на самом деле для ее возраста, и по нынешним-то временам ну, вообще, я имею в виду количество мужчин, которые были в ее жизни. Ну, пьеса не понравилась Николаю I, и он обратился через посла к властям французским с требованием снять пьесу с репертуара, изъять и больше не показывать. На что ему было отвечено, что, ну подождите, у нас свободная страна, мы не командуем репертуарами театров, все, пьесу может только снять публика, она может ее освистать. На что он сказал, ну, освистать, ну хорошо, я пришлю вам 300 тысяч зрителей в серых шинелях, как в 2012 году, и они ее освищут. Вот нам к этому надо стремиться. И пьесу сняли с репертуара. А что касается виселиц, и вешателей. Был у нас такой в нашей отечественной истории граф Муравьев, вешатель, всем известный. Он был родственник повешенного декабриста, другого Муравьева. И когда ему на это пеняли, он говорил, я не из тех Муравьевых, которых вешают, я из тех Муравьевых, которые вешают сами. И действительно повесил публично 128 боевиков, которые, естественно, западная пресса называла никакими не боевиками, а инсургентами, повстанцами, участников польского восстания, которые творили немыслимые зверства во время этого восстания, не только по отношению к военнослужащим российским, но и по отношению к духовнослужителям и простым людям. Известная история, как пожилую женщину-помещицу повесили там на люстре. На свічах от він повісив їх 128 чоловік і я що хочу сказати. Хоча підгорає у адептів Путіна не тільки через це, бо у своїх пропагандистських ефірах рупори Кремля тільки й те роблять, що обурюються і бризкають жовчу в сторону заходу. І звісно, українців, які закликають інші країни допомогти зі зброєю. Так, приміром, у путяніста Гаспаряна сталося чергове загострення через те, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернувся до наших партнерів з проханням не зволікати зі зброєю та фінансовою підтримкою, виходить Кулеба, такий, знаєте, паніковський, <клес> версії 2.0, З монологом: А хто ти такий? То есть, типа, что вы тут пытаетесь Украине сказать? Вы сначала дайте денег и оружие, а потом только от нас что-то хотите. Ты кто есть-то? Ну, ты моль, которую не видно. Ты на кого хвост поднял и шаг? Главное, меня поражает вот эта вот манера непосредственности. То есть, вот в такой манере разговаривать со спонсором, со своим папиком, потому что сама по себе ты дешевая панельная... Ну, это надо либо быть бессмертными, либо вообще не понимать, какие процессы происходят в мире. А хутор – это половая тряпка, о которую можно вытирать ноги. А можно пнуть в сторону компоста, где опарыши копошатся. Вот это применение. Я к вам. Це ж треба про те, що на болотах зараз сила селена проблем. І, м'яко кажучи, чимало негараздів і бід внаслідок повені, пропагандист мовчить. А от наші проблеми і те, як ми намагаємося їх вирішувати, дуже вже як бачимо і чуємо, турбує гаспаряна. Мабуть, хвилюється, що Захід таки почує українців. Чи якось ще коментувати ось ці його висловлювання? Не успіла, значить, остити. Вот это... ресталище хуторских аристократов от немытой э, головы Зеленского и глупого исключительно вида кулеба, как туда, расталкивая всех с криками «А ну-ка, подержите мое пиво!», э, влетело в всехуторское террористическое изделие номер два «Гордон», который с помощью нецензурной лексики, ну, нормальный такой уровень, да, обратился к Западу. В этой речи, ну, если это попытаться перевести на м, русский литературный язык, то звучало бы это примерно так, что послушайте, вы, клуб женщин с отсутствующей э, общественной, так сказать, ответственностью, вы нам должны. И, пожалуйста, не злите меня, сделайте это побыстрее. Какое же все-таки скотское время. Я вынужден переводить на литературный русский язык людей, которые украшили, украсили бы абсолютно любую виселицу собой. Ну, знаете, на юге России была поговорка сто лет назад, что таких черти приберут, не заплачут. Ну и дальше это вообще перешло в нон-стоп. Все, кто только можно, взывают, требуют, скулят. Да кто вам сказал, что этот поезд еще способен вернуться на тот полустанок? Все, история закончилась. Ось так вот пропагандисты и беснуется, бо боятся, что мы так и отримаємо допомогу. Та що нам до них, нам все одно потрібно продовжувати боротися з цією нечистю. Тому підтримуйте сили оборони і давайте наближати нашу перемогу разом і руйнувати фейки російської пропаганди. А з вами була я Інна на Бок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.